Крылов, ворона и лисица. Уж сколько раз твердили миру, что лись гнусна, вредна, да только все не впрок. И в сердце льстец всегда отыщет уголок. Вороне где-то Бог послал кусочек сыру. Наель ворона взгромоздясь, позавтракать было совсем уж собралась. Да призадумалась, а сыр во рту держала. На ту беду лиса близёхонько бежала. Вдруг сырный дух лису остановил. Лисица видит сыр. Лисица сыр пленил. Плутовка к дереву на цыпочках подходит. Вертит хвостом. С вороны глаз не сводит. И говорит так сладко, чуть дыша. Голубушка, как хороша, ну что за шейка, что за глазки, рассказывает так про сказки, какие перышки, какой носок, и видно ангельский быть должен голосок. Спой, светик, не стыдись, что ежели сестрица при красоте такой петь ты мастерица, ведь ты б у нас была царь-птица. Вещинина с похвал скружилась голова, от радости взову дыханье сперла, и на приветливые лисицыны слова ворона каркнула во все воронье горло. Сыр выпал, и с ним была плутовка такова.